У нас с вами была ужасно скучная трансляция. Я пошла снимать. Телефон у меня 20%. Молодец. Супер блогер. Это похож на моего дедушку. А что тут такие симпатичные дяденьки? Может, мне сюда на лыжах ходить? Уф. В красной курточке. Ну, я не знаю, что означает вот это. А вот это. Вот, привет. Это я. Привет. Ку-ку. Класс. Все мои 2 зрителя отключились. Извините, что вам было неинтересно со мной. То просто здесь, в принципе, такой вот прогулка такая должна сопровождаться каким-нибудь интересным разговором, который у меня не получается. Попробую сейчас вам повеселее сделать это видео про Горкинско Ометьевский лес. Советую вам не повторять мою ошибку и не заходить в этот парк со стороны магазина Декатлон, как это сделала я и сразу попала в лес. Обойдите этот парк со стороны и попадете как раз в самую интересную его часть. Здесь есть карта, где вы можете посмотреть, куда пойти. Ориентиром для вас может служить вот эта вот арка такая, вход. Вот отсюда и надо заходить. Здесь парк делится на 2 зоны. Здесь можно покататься на лыжах, погулять и просто погулять интересно. У вас есть свои лыжи, вы можете взять их с собой. Если нет, можете зайти вот на эту спортивную базу и взять на прокат. Думаю, как раз отсюда уходит лыжня, которая идет в лес. И когда вы мокрые, довольные, счастливые приходите с прогулки на лыжах, вы можете зайти в это кафе, обсохнуть, обогреться и попить чайку. А теперь самое быстрое. Готовы? Пол! Потолок! Ушки! Щечки! Спинка! Ушки! Носик! Спинка! Попка! Спинка! Ушки! Носик! Носик! Ян, ты где? Лес делится на 2 половинки – Горкинский и Ометьевский. Сначала мы с вами сходим налево, в моих лучших традициях. Прикиньте, тут есть скайпарк.
Это волшебное место. Я должна вам сказать такую информацию, что раньше, ну, не знаю, сколько лет назад, может быть, лет 20 назад были только горки. А потом сделали такую параллельную линию, называется Ометьево. Поэтому здесь называется Горкинско Ометьевский парк. Потому что с одной стороны горки, а параллельно Ометьево. Она не может. Нельзя. Нет, нельзя. Еще здесь есть лабиринт. Я сама боюсь. Что?
Я не поняла сути этого экодома. Может быть, здесь проводят какие-то мастер-классы из экологически чистых там материалов. Но вы видели, там стоят поделки какие-то, что ли, из дерева, ну, все такое. Наверное, тема такая. Ну, конечно, вечером парк приобретает особую красоту. Говоря, пока я ходила, я уже потеряла то место, где парк разветвлялся на Горкинскую, Ометьевскую эту сторону. Я думаю, ориентиром может служить вот это. По ней, как по мху, можно ориентироваться. Но градусник этот, я думаю, неправильный. Потому что на телефоне у меня, например, показывает вот -6. Если только наверху там не теплее. Но это не важно. Спасибо большое. Может, вас? Нет, спасибо. Почти бесплатно. Да. Тут очень долго. Честно говоря, я хотела и в другую сторону еще сходить, но что-то я начала подмерзать. Поэтому, наверное, в следующий раз и в более темное время, чтобы увидеть весь этот парк в огнях. А то я боюсь сейчас заболеть. Ну, сейчас я вижу, что здесь очень интересно. А если вы отсюда повернете вот так, то вы как раз попадете в лес. Все, до меня дошло. Когда я начинала свой скучный прямой эфир, который вы можете посмотреть в записи, я шла вот оттуда. А это была параллельная дорожка, которая ближе к городу. Вот она такая ужасная, скользкая. Так что, если что, идите там. Вот, я ухожу и включили красоту.